Всем здорово, короче. Сегодня Крым, второй день. Сейчас 8:30. Я встал примерно в 6 с копейками. Я там пока покушать сделал, родителям помог. Я вместе с ними здесь. Пап, мама, тетя, братан. Вот. В общем, сегодня у нас такой план. Мы едем на море, поснимаем, поныряем немножко. Я попробую, чтобы нас еще поснимали. Ну, когда мы в воду там прыгать будем. Пока больше ничего не знаю. Ну, я там дороги чуть поснимаю, немножко как поехать в Крым, порассказываем о плохих дорогах в Крыму. Они, конечно, там ужасны, те, то, не основные. У меня завтрак, типа, чаек и бутер. Бутер с сыром. Вот. Покажем дороги. Сейчас сегодня обещают 29, и вчера было что-то всего лишь 22 градуса. Так что это... Да, кстати, я забыл сказать, у нас балкон. Сейчас покажу. Сейчас покажу. Типа подход. Где? Вот балкон. Вот этот решетки, да? Ай. Ну, короче, второй этаж у нас. Второй и третий этаж. На самом деле круто. Так, не выключить камеру. Да. Ну и вот. Сейчас люди работают, на работу едут. Что-то я горизонт завалил, да? Вот так вот. Сейчас люди по работам едут. Я попробую снять, как мы поедем. Мы поедем на пляж, там где галька, потому что там где песок, выходишь, в тапках песок везде, а где галечка. Просто обулся и пошел, и ничего у тебя в тапках нет, и ты чистый, и тебе не надо ни от чего оттираться, ни от какого песка и водоросли. Ну, вроде пока все. Это все, что я хотел сказать. Надеюсь, меня хорошо слышно. Мне очень ярко и уже бошку выпекает. Короче, я пошел домой. Дом я потом сниму. Обязательно. Все, всем, короче. До связи. В общем, здорово всем. Сейчас я сижу в машине Opel Zafira 1. Пока тоже без родителей. Но я их в основном снимать не буду. Ну, чтобы... Понятно, папа попросил. Да и неважно, в принципе. Вы же за мной наблюдаете, а не за кем-то. Машину я позже покажу. Я обещал, что я покажу дом и машину, но попозже. Сейчас, короче... Сейчас мы собираемся ехать на пляж. Я уже говорил чуть ранее. На галечный пляж. Сейчас сидел с машиной, разбирался, как тут эти люк открываются. Видите, люк, оп. Полноценный такой. Встать можно. Там еще второй люк есть. Вон там. Вон где просвет, короче. Это второй люк. Тут электростеклоподъемники. На левой стороне тоже электростеклоподъемник. Я стекло опустить могу, а вот поднять не могу. Вот прям вот напрягает это. Так, что еще здесь? 7 мест тут в машине. Ну, короче, Opel Zafira. Я первый раз на ней езжу, но я ездил на Асконе, она старая машина. И вот, подвеска один в один такая же деревянная. Едешь, как на табуретке, так тудух, короче, стукаешь в каждую яму, каждую кочку чувствуешь. А на Мазде, машина вот эта 2000 года, Мазда 91 года, на Мазде более мягче едет. Она сама по себе мягкая такая, там более-менее глотает эти. Хотя это как бы, ну, класс машины у моей Мазды, она как вот, ну, типа, представим Жига и Волга, да, вот это типа Волга должна быть, а Мазда это Жига. Ну и вот как-то Жига даже, ну, Волга поприятнее. Что еще? Ну, это пока так, по мелочи. Ладно, я в пути запишу дорогу, тоже как мы от дома будем отъезжать. Обязательно запишу дорогу. Да, я сегодня не забуду. Но она будет в таймлапсе, потому что у нас тут мы будем сидеть говорить, ну, чтобы мало ли там лишних вопросов тоже никто ничего не задавал. Правда, короче, когда буду снимать в таймлапсе, будут дворники видны. Ну, я думаю, это меньшая беда. Вам главное посмотреть. Хотя я попробую перевернуть, у меня есть там этот вверх. Посмотрим, короче. Я думаю, будет хорошо. Ну все, давайте. До связи.
Всем привет! Короче, приехали мы на пляж, там где галька. В принципе, тут сейчас песок, да? Ну, вон там песок. Там дальше, прям с берега будет галька. Сейчас я переключусь на другую камеру, покажу. Пошли гальку смотреть. Это типа почти как дикий пляж. Я надеюсь, ветер не сильно. Тут, кстати, типа стена была или что? Вот я иду. Или тропинка. Стена была, наверное. А вон, видите, мы идем. Сейчас покажу. И галька будет. Вот она. Народу, кстати, не так много. Я думаю, больше будет. Вон там черные вообще люди. А вот вам галька. Идеально выходишь. Ну, хотя я думал, там галька где-то будет и подальше. Тропинки нет. В общем, вот. Неплохо тут. Она теплая. Все, короче, до связи. Я не знаю, насколько хорошо меня слышно. Ну, в общем, я телефон запихнул в один непроницаемый пакет. И пойдем плавать. Пойдем плавать. Вроде бы держит воду. Сейчас я в воду плюхнусь. Посмотрим. Короче, сейчас я вон туда забегу. Короче, все. Сейчас пойдем нырять вон туда. Я не знаю, насколько глубоко выдержит телефон или нет, но... Да, пошли. Тяжело быть блогером. Тяжело быть блогером. Я не знаю, как слышно. Слышно, наверное, вообще отвратительно. Тёпа нырнул. Я не знаю, насколько, кстати, хватает это в глубину. А? Просто с головкой. Там была медуза. Но я как бы вас не снимаю. Так, то что получается. Короче, купался я уже, да? Море класс. Сейчас море покажу. А, сейчас тут море. Да. Не знаю, как меня видно. Ветер поднялся небольшой. Вот там вот. Вот. Надо было штатив брать. Не знаю, сейчас, наверное, ветер мешает в камеру. Я постарался куда-то носок. Ой, я сейчас попался. В общем, короче, у нас галька здесь такая. Особо крупная. Да. Там дальше вон по берегу, вон там она еще меньше. Я думаю, это щитаноги. Тут тепло, сейчас 29 градусов, где-то так. Неплохо, народу тоже много. Там дальше пирс. Вон. Я уже не вижу, что показываю. Вон там. Такой выходит в море. Ну, не намного, метров на 100, может быть. А в той стороне, туда вот. Ну, туда, короче. Туда, вот, по берегу. Там ангар будет на виндсерфинг. Я потом, надеюсь, на виндсерфинге покатаюсь. Может быть, даже еще просто серф где-нибудь возьмем. Когда волны будут, хоть побольше. Или сабсерф. Ну, посмотрим. Там, если сабсерф рублей 500 будет стоить, ну, там где-то так, до 1000. Тоже покатаюсь. Но это надо без ветра делать, потому что с ветром это будет очень сложно. Постоянно тебя сносить будет. Может, какой-нибудь пляж хороший найдем, тоже там, когда будем, где-нибудь. В Севастополе, еще куда-нибудь, я там тоже обязательно сниму. Сегодня мы просто купаемся, сегодня второй день.
еще раз в воду идем. Кстати, сейчас вот микрофону вообще ничего не мешает. Гальки тут. А, кирпич лежит. Ну это песчаник, так что тут не страшно. Это его нормальное место обитания. Просто вытесанные людьми. Сейчас нырнем. Надо, знаешь, так, стоишь. А теперь поплыл. Волна, короче. Попробуй поснимать волну. Каждый раз, когда в воду заходишь, она холодная. Потом, когда весь погружаешься, она теплая становится. Что-то как-то я неудобно телефон положил, неправильно. Надо было камерой в другую сторону. Я на дне не стою, сейчас вот стану. Вот теперь стою. Кстати, вон там, если посмотрю, вон там, вон то здание. Его не было вроде бы, или было, оно давно построено. А вон там еще есть вон здание. Это уже давно построено, и там уже квартиры даже продаются. А поедем вот завтра. Вон туда. Я не вижу, где мой палец, мне слишком ярко. Там, короче, там вот дальше ангар есть, и в том ангаре на виндсерфе погоняю. Только я не знаю, как я зацеплю вообще телефон. Я попробую как-нибудь. Ну, камера не... А, еще мы поедем в аквапарк. У меня нету полотенца. По 1000 будет с человека где-то так. Не надо нас снимать. Я просто не снимаю. Так дорого. Видишь, кого я снимаю? Какой аквапарк? Почему так далеко? Ну, хороший аквапарк. Да, в любой пойдем, какая разница? Я предлагаю в банановую. Там здоровый. Поедем в банановую республику. Сейчас все вырублю, подожди.
Привет. А сейчас 6:24. Мы приехали домой. Солнце еще высоко. Вон там, вот оно. Кстати, тут вот, если вдруг кто-то захочет в будущем, я думаю, оно не зеркалит или зеркалит, я не понимаю. Ну, нет. Вот номер, это дом, короче, двухэтажный дом, 80 квадратов, тут первый, второй этаж, ну, там на много человек можно снять. Человек на... Так, внизу кровать, одна диван, наверху кровать, диван и диван. Ну, диваны полуторные такие маленькие, ну, как бы вот, да. Сейчас мы уже дома, не хочу стоять на солнце, если на солнце стою, я, короче, так. Сейчас еще поедем с Максом погуляем, съездили, немножко проехались, нашел базу виндсерфинга, я ее в этом видео не покажу, я покажу ее в следующем. Потому что, ну, поедем через пару дней туда, сегодня, завтра не поедем. Завтра, наверное, в Севастополь поедем. Вот в Севастополь я дорогу там засниму, но я максимально ускорю, чтобы вам лишнего не было. Но чтобы не утомлялись смотреть. Все будет без музыки, потому что ее там вставлять, где-то обрезать, вот это... Мне, короче, не хочется этим заниматься. В общем, что? Дом я позже покажу. И машину. Машину, наверное... Ну, машину сегодня покажу, расскажу там, что у него не так и что как. Наверное. Или завтра. Ну, посмотрим. В общем, ближайшее видео будет про машину. Оно будет отдельное, просто видео про машину. Там сниму ее, покажу. Наверное, после мойки. Вот мы на мойку когда поедем, я после мойки обязательно покажу. Ну, пока все типа того.